А скажите, пожалуйста, а кто вас научил плов разогревать в микроволновке? И получили по шее. И мы чуть-чуть напугались. Где я тебе говорил разогревать плов? Шеф, я не слышала, где плов разогревать. Где разогревают? На сковородках, само собой. Плов, знаешь, почему нельзя разогревать в микроволновках? Потому что отсюда выходит вся влага. Позорище. Хорошо, хоть он мне на голову эту чпышку вспомнил одел. Хотя хотел, наверное.